Добрый вечер. Это итоги дня на телеканале Якутия-24 в прямом эфире. В студии Влад Давыдов. Сегодня в выпуске. Битва за тайгу только начинается. Айсен Николаев выступил с обращением к населению Якутии. Новый сезон в новом виде. В образовательных учреждениях республики завершаются ремонтные работы. Общероссийская солидарность в Якутию на тушение лесных пожаров прибыли добровольцы из Красноярского края. Развитие главной компании «Алроса» создаст 1500 рабочих мест в этом году. Дань уважения коллеге и наставнику. У здания Русского театра будет установлен памятник народному артисту Валентину Антонову. Битва за тайгу только начинается. С таким лейтмотивом прозвучало обращение Айсена Николаева к населению Якутии. Глава республики сказал, что уже больше 3 месяцев усилиями профессионалов и добровольцев ведется всеобщая битва с небывалыми лесными пожарами. Айсен Николаев сказал, что в ряде районов прошли долгожданные дожди, в том числе вызванные самолетом-зондировщиком «Циклон», но есть районы, где дождей все еще нет, поэтому природа пока не дает передышки, заметил глава Якутии. И добавил, что с самого начала пожаров республике оказывается беспрецедентная помощь со стороны федеральных властей. Сегодня в республике действует мощная группировка сил Рослесхоза, МЧС, Министерства обороны, задействована авиация и военная техника. Огромную поддержку нам оказывает президент России. Я докладываю Владимиру Владимировичу о меняющейся каждый день ситуации. Именно благодаря личному вниманию главы государства оперативно решаются многие важнейшие вопросы. Так, по нашей просьбе, президент поручил ускорить ввод отремонтированной взлетно-посадочной полосы аэропорта Якутска. В ближайшие дни аэропорт сможет принимать самолеты Би-200, и это, конечно же, ускорит тушение крупных пожаров. Айсен Николаев почтил память погибшего в борьбе с лесными пожарами Элбаги Агасиевича Игитяна, которого сегодня провожают в последний путь на его родной земле в Армении. В знак глубокой благодарности и уважения всех якутян сыну армянского народа я принял решение о его посмертном награждении знаком «Гражданская доблесть», сказал глава Якутии. К огромному сожалению, в борьбе с огнем в Чурапчинском улусе погиб Элбагей Агасиевич Игитян. В знак глубокой благодарности и уважения всех якутян сыну армянского народа я принял решение о его посмертном награждении знаком «Гражданская доблесть». Мы воздаем свое уважение и благодарность всем, кто сегодня борется со стихией. По сообщению оперативного штаба по борьбе с лесными пожарами, на сегодняшний день в республике действует 158 лесных пожаров. Чрезвычайно высокий класс пожарной опасности сегодня наблюдается в Намском, Усть-Алданском, Чурапчинском, Мегино-Кангаласском, Жиганском, Тампонском, Усть-Майском районах, а также в городе Якутске и его пригородах. Отмечается, что сегодня кратковременные дожди прошли в Вилюйской группе районов и в столице региона. В Горном и Хангаласском улусах преимущественно без осадков. Локализовано 10 пожаров и 1 пожар ликвидирован в Сунтарском районе. Всего на тушение лесных пожаров задействовано 4265 человек и 738 единиц техники. Но наиболее сложная обстановка у нас на сегодня остается тоже также в Намском районе, Горном районе, Усть-Алданском и Чурапчинском районах республики. В эти дни в республике работает первый замглавы МЧС России Александр Чуприян. Он посетил Чурапчинский район и отметил, что борьба с огненной стихией в Улусе идет активно. Все силы района брошены на защиту наслегов. Также в Чурапчинский район сегодня из Якутска дополнительно прибыли 2 специализированные пожарные машины и около 20 огнеборцев. Всего в Чурапчинском Улусе с огнем борются 529 человек и 135 единиц техники. Это уже 3-й район, который я посещаю. Я считаю, что за эти дни, а может быть уже даже и месяцы, проведена колоссальная работа по объемам. Самое главное, что есть понимание местного населения. Оно
не просто является наблюдателем, а самым активным участником в тушении пожара. Но и сейчас и федеральные силы максимально сосредотачивают все свои возможности. И мы не просто будем, мы уже участвуем и помогаем. В Якутию на тушение лесных пожаров прибыли добровольцы из Красноярского края. Уроженцы поселка Березовка Виктор Зорин, Иван Лазутин и Артем Сучков, собрав деньги, за 4 дня приехали в наш регион на поезде. Молодые люди прошли инструктаж, получили инвентарь, продукты, а затем отправились в Мегино-Кангаласский район. Добровольцы будут принимать участие в окарауливании, возгорании и подготовке минерализованных полос. Отметим, что это не первый случай, когда в добровольческий штаб обращаются люди из других регионов страны. Ранее желание помочь в тушении лесных пожаров изъявили жители Москвы, Чебоксар, Казани и других городов страны. Если ты заинтересовался конкретной темой, да, то есть ты не сиди, не разговаривай об этом, потому что слова без дела – это просто слова. Настоящая, да, вот ситуация – это тем более наш общий дом. Если там мои дети, да, у меня вот 4 детей, они там этот дым видят, то здесь эти дети, они его чувствуют. Переходим к другим новостям. За минувшие сутки выявили 140 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них в столице 78 заболевших. Что касается районов, то в Мирнинском районе 11, по 8 случаев в Алданском, Амгинском районах, в Сунтарском 6, в Вилюйском 4 и по 3 инфицированных в Намском, Неренгринском, Усть-Алданском и Чурапчинском районах. В оперштабе республики сообщили, что на сегодня на территории региона увеличивается количество больных детей. В связи с этим было решено увеличить места в детских стационарах. Вместе с тем, из-за плохих метеоусловий затруднена доставка вакцины в ряд районов. В ближайшее время в регион поступит вакцина «Спутник Лайт». Поступившая вакцина, которая поступила у нас порядка где-то 10 дней назад, у нас также не может вылететь в ряд районов, в связи с чем, принимаются оперативные решения по ее доставке, в связи с чем и, соответственно, в некоторых районах сегодня закончилась вакцина, и мы ждем лишь только ее доставки до поликлинического звена этих районов. Специально для Абыйского и Ленского района при наличии погоды, соответственно, завтра вакцина вам будет доставлена. Еще раз обращаю внимание всех граждан на необходимость вакцинации, и мы уже начнем приступать к периоду ревакцинации в связи с тем, что в ближайшее время, я думаю, что исходя из погодных условий, во вторник, в среду в республике поступит 50 тысяч доз вакцины «Спутник Лайт», которая нам позволит перейти к более массовой вакцинации. В Неренгринском районе при подготовке к зиме основное внимание уделяют реализации планов по подготовке объектов жизнеобеспечения, жилищного фонда, промывки систем отопления и созданию запаса угля на котельных. Так, теплоснабжающими организациями к началу отопительного сезона заключены договоры поставки топлива, формируется неснижаемый запас, а также создается запас продукции технозначения. Исполнение плана мероприятий по подготовке объектов жизнеобеспечения жилищного фонда в Неренгринском районе на сегодня составляет 75%. Комиссиями органов местного самоуправления проводится проверка готовности жилфонда и учреждений социальной сферы к зиме. На сегодняшний день у нас в городе подписано 130 многоквартирных домов. Общий процент подписания – это 45%. Из них поселок Беркакит у нас полностью подготовлен к отопительному периоду, 100% подписание паспортов готовности. И село Иенгра тоже подписали полностью все 59 многоквартирных домов, жилых домов. Остальные готовятся к подписанию на завершающей стадии, то есть к 1 сентября у нас будет подписан весь жилой фонд. Алроса создаст 1500 рабочих мест в этом году. 2/3 из них в Якутии. Об этом заявил Сергей Иванов, генеральный директор компании. По словам Сергея Иванова, ситуация на мировых рынках кардинально изменилась. С января этого года цены на алмазы выросли почти на 20%. Все это позволяет получать хорошую выручку, индексировать зарплаты и реализовывать социальные обязательства.
А создать новые рабочие места позволит уровень добычи алмазов. С июля возобновились работы на 2 карьерах «Заря» и «Зорница». Байхальский горно-обогатительный комбинат в этом году устроили на работу 500 человек. Удачнинский комбинат готов к 300 новых кадров, половина уже трудится. В управлении капитального строительства работу получили 200 человек, в планах еще 250. А в связи с масштабными реконструкциями трасс Вилюй и Анабар появилась необходимость нарастить ресурсы МУАДа. К дорожникам присоединятся еще 400 человек. По группе сегодня свыше 2000 вакансий, из них порядка 1800 на территории Республики Саха-Якутия. Мы даже видим проблему с привлечением персонала, соответственно, никаких оптимизаций мы в этом году по персоналу не планируем, наоборот, штатная численность наших активов будет расти. В образовательных учреждениях республики завершаются ремонтные работы. Сколько детских садов и школ встретят этой осенью своих воспитанников в обновленном виде? Репортаж нашего корреспондента Дмитрия Тымырова. Укрепление фундамента, утепление, обновление кровли, косметический ремонт, подклейка и покраска. Всего в этом году с начала этого лета ремонтные работы проходят в 191 школе, также в детских садах и учреждениях дополнительного образования. Но хочу отметить, что вот в этом году на капитальный ремонт по подготовке школ к новому учебному году из всех бюджетов, начиная от муниципального и кончая федеральными средствами, в этом году предусмотрено больше, чем прошлый год. Предусмотрено на этой цели порядка 600 миллионов рублей. Мы должны провести ремонтные работы 323 образовательным организациям. На сегодня из этого списка ремонтные работы завершились в 60% объектах. Например, в столичной школе номер 12 ремонтные работы начались с 5 июля. Здесь на 2-м этаже должны открыть центр «Точка роста». В нем будут заниматься более 350 учащихся с 5 по 9 классы. По 5 направлениям, включая гуманитарные, политехнические и другие предметы. На сегодня проценты выполненных работ составляет 80%. Дело осталось за малым. Остались только электрические работы, там, где лампочки горят, не горят, и там подвести розетки, которые требуются, и сантехнические работы этого насчет лаборатории химической, физической, где там приготовить реактивы, и чтобы там была вода. Отметим, что ремонтные работы производятся согласно методическим рекомендациям Министерства просвещения России, которые указаны в федеральном проекте образования. Это касается не только света стен и потолков, но и требованиям безопасности. В рамках ремонтной кампании капитальный ремонт на территории региона производились лишь в 3 образовательных учреждениях Якутии. Это в школе села Кабяй Кабяйского улуса, Чаранской средней общеобразовательной школе Усялданского улуса и в селе Теплый Ключ Тампонского района. В последнем отмечается отставание от графика. Тампо мы взяли под особый контроль, и поэтому организуем там выездные осмотры, выездные совещания. Но практически каждый день мы держим на контроле. Но со стороны руководства района и со стороны подрядчика они обещают, что они догонят, и к 1 сентября этот объект будет готов. В остальных же учреждениях производился текущий ремонт. Отметим, что ремонт всех объектов должны завершить 20 августа. Затем предстоит пройти государственную экспертизу. Дмитрий Тымыров, Екатерина Амосова, Артем Алексеев, Якутск. В Ленске строят новую школу искусств. На месте развернули масштабные строительные работы. Анна Кожевникова подробнее. Сегодня это место не узнать. Долгие годы здесь располагалось сразу несколько культурных и образовательных объектов. Дом пионеров, детская библиотека, краеведческий музей, музыкальная школа. Буквально этим летом тут развернулась грандиозная стройка. В скором времени здесь распахнет двери современная школа искусств. Сегодня на строительной площадке за высоким забором идет подготовка к фундаментным работам. Для возведения этого необычного по дизайну здания привлечены местные кадры. Пока 20 человек. Тесно с нами работает, соответственно, администрация муниципального образования и его представители. В частности, это
управление капитального строительства, которым мы взаимодействуем, они ведут контроль. Также участвуют в этом и представители города Ленска, архитектура в частности. Сварочные работы производят, сварочный цех организован, армировка идет. Храм искусства будет трехэтажным с лифтом, музеем, большим двухуровневым концертным залом на 250 мест и актовым залом на 70 мест. Это десятки кабинетов на площади 1300 квадратных метров, а надземная часть займет 3120 квадратных метров. Школа искусств сможет принять 360 учеников. У меня старшая дочка, она учится в отделении фортепиано, младшее подготовительное отделение, именно художественное отделение, концертный зал. Это самое основное для нас, потому что мы очень ждем выступления наших талантливых детей. Это появится возможность для всех населенных пунктов привозить дошкольников и школьников, чтобы смотреть концерты, ну и знакомиться с миром музыки. Любовь скромничает. Она, как никто другой, причастна к строительству школы искусств. Ведь она один из главных разработчиков проекта. Образовательное учреждение района казни обойдется в 220 миллионов рублей. А еще 19 было потрачено на ремонт помещений для временного размещения школы искусств в бывшем здании Дома быта Нюргуяна. Сдать новый объект должны 1 июля 2022 года. Как рассказал подрядчик, благодаря инновационным технологиям сегодня есть возможность строить здания даже в холодное время года. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. У здания Русского театра в Якутске будет установлен памятник Валентину Антонову, народному артисту ЯСР и РСФСР. Он появится в переулке, также названном в его честь. Художественный руководитель театра Александр Лобанов рассказал, что памятник – это дань уважения коллеге и наставнику. Валентин Антонов проработал в театре более 40 лет. За эти годы он воспитал не одно поколение талантливых актеров. Памятник планируют установить уже осенью. Его открытие будет приурочено к 95-летнему юбилею актера и 130-летнему юбилею самого театра. Изготовление столь значимой скульптуры доверили советскому и российскому скульптору Галиму Долгомбетову из Московского государственного художественного института имени Сурикова. Это некий такой образ фронтовика, некий образ актера, то есть, который еще вот вышел, еще находясь в образе, но вот уже где-то вот на отдыхе, да, вот даже не быт, а вот именно между работой, между тем же бытом домашним, да, вот. И я надеюсь, что у нас мы постараемся, по крайней мере, вот создать такую иллюзию присутствия Валентина Дмитриевича здесь. Граждан всех возрастов, в том числе старше 55 лет, будут обучать IT-навыкам в Южно-Якутском технологическом колледже в Нерюнгри, который обустраивает новые мастерские по нацпроекту образования. Колледж возводит новые мастерские, оснащенные по стандартам WorldSkills, на средства, выигранного по направлению информационной технологии гранта Минпросвещения России. Таким образом, там будут проходить учебные занятия, чемпионаты профмастерства, учебно-тренировочные сборы, демонстрационные экзамены, профориентационные мероприятия, программы дополнительного профобразования и обучения. Художники начали роспись нового мурала в столице республики. Изображение якутского традиционного лоскутного ковра появится в доме у озера Талая. Самсон Тасыков и Степан Данилов создают роспись в рамках фестиваля современной культуры «Лето Якутия». Ранее они уже были участниками фестиваля в 2019 году. Тогда художники расписали тепловой пункт музыкального училища. Новый мурал украсит торцевую часть жилого дома номер 31/3 по улице Ломоносова и станет таким образом завершающим объектом благоустройства озера Талая в столице. Алданская общественная организация по работе с молодежью направила средства районного гранта на развитие пейнтбола в Алдане. Некоммерческая организация развивала данное направление и раньше, но теперь ребята хотят выйти на уровень республики. Рассказывает наш корреспондент в Алдане Руслан Павлов. Регистрация, инструктаж перед игрой и в бой. Очередные соревнования по пейнтболу для местной молодежи провела Алданская общественная организация «Все в наших руках». Наша организация выиграла районный грант. Мы уже не первый год занимаемся развитием пейнтбола среди молодежи. В этот раз приглашена молодежь с детского дома, мотокросс, и наши активисты будут принимать участие. Будут первые, вторые, третьи места призовые.
Пейнтбольные игры НКО проводит на регулярной основе. Сейчас задача общественников – выявить лучших из лучших и сколотить сборную команду для выхода на республиканский уровень. Мы вообще планируем развивать пейнтбол на республиканском уровне. Планируем ездить в Нерюнгри, в Якутск. Думаю, со следующего года, с середины мая, мы начнем отбор команды. И сделаем команду и будем выезжать уже в Нерюнгри, либо в Якутск. Военные игры – мальчишечьи забавы, но в такие с удовольствием играют и девчонки. Почувствовать адреналин и плечо друга в нестандартной ситуации – лучший подарок для эмоционального фона подростков. Мне больше всего понравилось стрелять. Я в первый раз вообще в жизни брала вот эту вот штучку в руки. И первый раз в жизни была в этой игре. Мне очень понравилось. Я боялась, что в меня попадут, то, что будет больно, потому что я не знаю, насколько это больно, насколько это не больно. И поэтому я опасалась. Большинство я стояла, пряталась, а в конце только начала стрелять. Не попали? Нет, не попали. По итогам круговых игр из 4 команд участников бронзовыми и серебряными призерами стали команды Алданского детского дома. Победителем признана команда «Мотокросс», которая имеет достаточный опыт ведения пейнтбольной войны. Впрочем, лучшим подарком для всех стали эмоции, знакомства и бодрое настроение участников. В летний-осенний сезон организаторы планируют провести еще пару соревнований по пейнтболу для молодежи. Руслан Павлов, Георгий Баранов, Алдан. Таковы итоги дня сегодня. Смотрите и оставайтесь на нашем канале. Будьте всегда в курсе.